Опа. Так. Это музей? Я не знаю. Так это все для нас? Да. Это нам. Это в 600 рублей ходит. Даже руки пачкать не хочет. Мы выяснили, что Рашид и Аскер родственники по семейному древу Симбулетовых. Шум. Что делаешь? Я построил камень. Я оставил след в истории. Так ты бегай. Нормально? Think you done lost your sense. Дядя, посмотрите, как надо. What can you do with that? Ooh, you better collect your pieces. Freedom, it waits out here. Don't have to go to prison. But will it accomplish you? Ku Klux Klan, they're laughing, damning the thought of you, condemning you to your suffering. Остальные остались ждать здесь. Остальные ребята покинули нас. Остались только мы с Володей. Is that what you really want? Prison inside a prison, marking your time on walls. Think you better change your motto, wiping away the night. Это дурацкий водопад. Это не тот водопад, который мы искали. Вернулись обратно. Они нас ждут. Почти. Как тебе водопады в это время года? Да прекрасно, на самом деле. Возможно, даже лучше, чем летом. Прохладные. О, нормально, отлично. 4 из 10. Если бы увидели последний, было бы все 10. Город только не видно, но нас всех видно. Куда мы едем? Мы едем в прекрасное место на Ахматовой 31. Славный дом. Это домик, который мы сняли. И такая,
А я видела, как вы в мангальной зоне ссали. По плану не лучше. Сам мариновал. Они не горят, они тлеют. Так нырнул Артем в воду. Leaking gasoline onto the walls and the floor. Holding two lit sirens, but I'm looking for more. I've got a spike in place, 5 cans of mace. The sun ray burns a hole in my hand. All the local news reports on thorny things. I remember a story about a family tree, but I can't recall just how that story ends. But I should pretend I can't think. Скажи что-нибудь позитивное. Славный вечер, славная бутылка вина. И это только приближение. Это будет что вспомнить. Куда мы едем? Куда мы едем, Андрей? В заповедник. Pienso que un sueño parecido no volverá más. Y me pintaba las manos y la cara de azul. Y de provisa el viento rápida me devoró. Y me hizo volar en el cielo infinito. Volaré, oh, cantaré, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Микрогэс. На свет всего пару месяцев назад, а уже вот как скачет. Зубы какие. Улыбнись, улыбнись, улыбнись. Чистит по утрам, наверное. Если он поможет, значит он благородный. Займи денег. Еле видно, но там зубы. Много. Ты коза? Или олень? Я думал, сова. Давай договоримся. Один это да, а это нет. Первый раз в жизни. И последний. А кого мне снимать? Природу, что ли? Снимай природу. Природа не интересна, интересны люди. Который на природе? Да. Как живой, сука. А только не живой. Чего дашь? Веди нас дальше. Там нет никого, кстати. Ау! Сейчас делать фундамент. Сейчас делать фундамент, потом разбивать небольшую конструкцию.
Выгнали просто.